Друзья, недавно случайно наткнулся на одно видео. Посмотрите, пожалуйста. Я очень рассчитываю, что российские спецслужбы, они должны взяться за наши спецслужбы, дать им нагоняя и сказать: вы что творите, вы что вообще попустительствуете, это что за беспредел? Что за бред она несет? В смысле российские органы должны надавить на наших? Это что за абсурд? Мы что тебе, блядь, являемся губернией России, что ли? А? Или наши силовики двигаются под диктовку чужой страны? Запомни, Россия для нас чужая страна. Мы, Казахстан, это отдельное государство. Мы не касаемся ни России, Россия не касается нас. Понимаешь? Мы отдельная страна. Еще раз себе напомню. Ты, наверное, там в мыслях где-то еще осталась в Советском Союзе, но Советского Союза твоего нет, любимого. И никто не имеет права и не сможет надавить на наши органы. Запомни это раз и навсегда. Второй момент. Если ты забыла, я тебе напомню. Слава Всевышнему Аллаху, то, что в наших органах работают пацаны. Неважно какого звания. Сержант, капитан, полковник, лейтенант. Нет, все они душой только за свою страну. За казахский народ. Понимаешь? Они патриоты своей страны. И ни под чью диктовку они не пойдут. Уважаемые госорганы, я вас очень попрошу, займитесь, пожалуйста, этой женщиной, потому что она реально задела честь наших силовиков. Удачи! Наткнулась тут на одну очень интересную мысль у Антона Бударова в его телеграм-канале. Решила с вами поделиться, а вы уж сами решайте, согласны или нет. России Казахстан в составе не нужен. Нет у России ни желания, ни ресурсов, чтобы присоединять Казахстан полностью или частично. У России другая проблема – демография. Не хватает рабочих рук. Русским надо обустраивать свою огромную страну. Вы бывали на Дальнем Востоке? Там часами едешь и ни души вокруг. Работы непочатый край. России прекрасные казахские степи, на которых, будем откровенны, в большинстве своем ничего не растет, дефицит воды, разбитые дороги, изношенная энергосистема, ветхое жилье даром не нужны. Это касается не только России, ни одной стране мира не нужны такие проблемы. Все хотят качать ресурсы из Казахстана, а социальные вопросы – это ваши проблемы. Да, это типичная политика компрадорской буржуазии. На дворе капитализм. Что нужно России от Казахстана? Первое – политическая лояльность. Второе – признание русского языка вторым государственным. Третье – рабочая сила. Четвертое – поддержка текущей СВО и будущих спецопераций, которых у России будет немало. По третьему пункту. К 2030-2035 годам в Казахстане будет 1-2 миллиона безработных, в основном мужчин трудоспособного возраста. С учетом семей 5-7 миллионов человек без средств к существованию. Если их не трудоустроить, это превратится в протестный электорат, который из-за нищеты начнет штурмовать Акарду. А чего наш режим боится больше, чем американцев? Угрозы свержения. Россия – единственная страна, способная дать работу этим людям. Но для этого уже сейчас нужны переговоры и контракты, открытие ПТУ для подготовки кадров, инвестиции в инфраструктуру. Это прибыльный бизнес. Кто займет эту нишу, заработает миллиарды. Место надо застолбить сейчас. Что Россия даст взамен? Трудоустройство протестного электората, дешевую энергетику, низкие тарифы на ЖКХ, важно при безработице. Вот и весь возможный договор. Но нынешняя власть Казахстана не хочет выполнять ни одного пункта, ожидая все бонусы. Возникает вопрос, а ответа на него нет. Кстати, если размышлять рационально, то это, по идее, Казахстан должен проситься в состав России, а не нести ерунду про независимость.
Потому что сами мы эту независимость не вытягиваем. Мы за 30 лет не построили ни одной ТЭЦ, и вот-вот они начнут сыпаться. Но в чем заключается, в общем-то, проблема? На примере той же Украины. Ее в состав США не хочет брать. Они хотят контракт на добычу ископаемых и оставить Украине их прекрасную независимость. Потому что если США возьмет Украину в состав, то это надо будет эту раздолбанную страну ремонтировать, вкладывать туда деньги, и деньги эти невозвратные. Как следствие, то, что Россия берет в состав России завоеванные территории, в действительности получается не агрессия, а спасение для этой протухшей страны. Потому что альтернативу вы знаете. Так что, если размышлять логично, то независимость – это не независимость, а просто статус колонии, когда из твоей страны выкачивают ресурсы, а взамен оставляют разбитую инфраструктуру и нищее население. Получается независимость от бюджета метрополии. Вот такая позиция. Жестко, но, как мне кажется, логично. А вы как думаете? Пишите в комментариях. Очень интересно услышать разные взгляды. Ссылку на телеграм-канал Антона Бударова и на оба этих поста оставлю в описании под видео.